Белый дом ищет предлог для продолжения финансирования Украины. Израильские войска окружают Газу, а в Москве объявили охоту на блогеров. Обо всем этом расскажу подробнее в эфире «Нехта». Самые важные и интересные новости. Пакет помощи Израилю отдельно от Украины проголосовали в Конгрессе. Что дальше? Я думаю, что это подчеркивает, насколько важно, чтобы мы продолжали поддерживать Украину. Израильская армия окружила Газу, но поставляет гуманитарную помощь в регион. Китай требует снятия американских санкций. В МИДе называют это экономическим принуждением. Соединенные Штаты в очередной раз за короткий срок ввели односторонние санкции против китайских предприятий. Никого не принуждаем, но просим вас подписаться на наш канал и обязательно поставить лайк этому видео, оставить свой комментарий. Спасибо, что нам доверяете. Поехали. Только одна ракета прилетела по Украине ночью. Россияне атаковали мирные города почти 4 десятками дронов, но только одной ракетой. Может быть, последняя. Ее сбили, а вместе з нею 24 шахеда. Так, дійсно, атака була досить потужна. В принципі, по території України ворог працював з різних напрямків, і південь не залишився поза його увагою вже традиційно. В нашій зоні відповідальності працювали системи протиповітряної оборони фактично 5 годин, перекатувалась тривога з різних областей. В нашій зоні відповідальності за ніч ми відпрацювали і знищили 11 ударних дронів типу «Шахед». Це по 3 на Кіровоградщині і Миколаївщині, 2 на Одещині и по одному Херсонщина, Днепропетровщина, Винниччина. В Белом доме отреагировали на статью украинского главнокомандующего в издании The Economist. Говорят, отличный аргумент для продолжения помощи Украине. И удовлетворить украинские запросы было бы легче, если бы Конгресс принял предложение президента. Давайте лучше позволим украинским лидерам говорить об их прогрессе или его отсутствии. Об этом должны говорить они сами. Я думаю, что это подчеркивает, насколько важно, чтобы мы продолжали поддерживать Украину. Я не могу сегодня стоять здесь и говорить вам, что это приведет к появлению такой-то системы вооружения или такого-то нового потенциала. Мы развиваемся. То, что мы предоставляли Украине, развивалось по мере того, как развивалась сама война. И я подозреваю, что этот процесс будет продолжаться. Нам будет гораздо легче это делать, если Конгресс примет дополнительное финансирование для поддержки Украины. Потому что речь идет не только о возможностях для Украины. Большая часть этих средств идет на пополнение наших запасов. В колонке для The Economist главнокомандующий Вооруженных сил Украины написал, что война России с Украиной переходит на этап позиционной борьбы с изнурительными боями, для победы в которой нужен технологический скачок. В Кремле тоже отреагировали на эту ситуацию и говорят, что Путин не в тупике. Россия последовательно продолжает проведение специальной военной операции. Все цели, которые ставились, должны быть выполнены. Да, киевскому режиму, собственно, уже давно нужно было понять, что даже говорить о каких-то перспективах победы киевского режима на поле боя – это абсурдно. Чем раньше киевский режим для себя это уяснит, тем скорее откроются какие-то другие перспективы для него. А Палата представителей Конгресса США тем временем одобрила законопроект о чрезвычайной помощи Израилю. Об этом пишет CNN. Пакет общей стоимостью в $14,3 миллиарда большинством голосов был поддержан. Правда, Джо Байден обещал наложить на него вето, поэтому эта история еще не закончилась. Такие законопроекты, они еще должны пройти через Сенат. А в Сенате большинство демократов, судя по всему, они настроены все-таки рассматривать это в едином пакете, о чем было заявлено неоднократно в администрации Байдена. Глава Пентагона и Блинкен на слушаниях в Сенате четко заявили тоже свою позицию, что Украина, Израиль – это взаимосвязанные вещи. И там четко была позиция, что мы сейчас должны помогать Украине для того, чтобы американские солдаты потом не воевали в Европе
например, за страны Балтии. И, соответственно, посмотрим, как будет дальше. Ну, высока вероятность, что будет наложено вето. Но если накладывается вето, то да, будет переголосование, и администрация Байдена будет требовать, чтобы это все, ну, как бы требовать, у них все-таки демократия, будет настаивать, что они хотят видеть именно в таком виде. Россия использует нападение Хамас на Израиль как часть войны с Украиной. Так говорят в украинской разведке. У ГУР есть доказательства того, что Российская Федерация использует вагнеровцев для тренировки боевиков Хамас перед атакой 7 октября. Такая информация есть и не только в отношении вагнеровцев, но и в отношении других российских ЧВК. Вагнеровцы использовались как каналы связи, как каналы для передачи информации, для тренировок по передаче опыта российско-украинской войны. И то, как применяются в частности беспилотники против израильской бронетехники. Это яркое тому подтверждение. Кроме того, в разведке говорят, что трофейные образцы вооружения разными каналами передавались боевикам с целью обвинить потом Украину в этом всем. Но, кроме того, боевики Хамас еще и используют экспортные варианты российского стрелкового вооружения. То есть связь с выехавшими из Беларуси в Африку вагнеровцами укрепляется. Израильские войска окружили Газу и ведут бой на ее окраинах. Об этом говорит теперь премьер-министр Израиля. Мы находимся в самом разгаре кампании. Очень агрессивная оборона на севере, с перестрелками, и наступательная кампания на юге. Мы находимся на подступах к городу Газа и решительно продвигаемся вперед, добиваясь впечатляющих успехов. К сожалению, у нас тоже есть потери, и каждый из них как целый мир, и мы скорбим вместе с семьями. Но мы очень решительно настроены на достижение цели войны – свержение режима Хамас. Нетаньяху подчеркивает, что топливо в сектор Газа не передавалось, и никто такого решения не принимал. Израиль обеспечивает необходимой гуманитарной помощью. Это продукты питания, медикаменты, вода и так далее. Это все предоставляется, а по топливу решение не принималось. Китай требует снять с них американские санкции. Ограничения, введенные США против китайских предприятий в связи с их причастностью к торговле с Россией, являются типичным актом экономического принуждения и односторонней травли, говорят в Министерстве иностранных дел Китая. Китай всегда решительно выступал против обобщения Соединенными Штатами концепции национальной безопасности и злоупотребления национальной властью для подавления китайских предприятий. Соединенные Штаты в очередной раз за короткий срок ввели односторонние санкции против китайских предприятий на основании их предполагаемой причастности к России, что является типичным актом экономического принуждения и одностороннего запугивания. Соединенные Штаты должны немедленно исправить свою неправильную практику и прекратить сдерживание и подавление китайских предприятий. А Китай будет продолжать принимать необходимые меры для решительной защиты законных прав и интересов китайских предприятий. В Москве по подозрению в мошенничестве при продаже образовательных курсов задержали блогера Аяза Шабуддинова. Представители Главного управления экономической безопасности Федерации задержали его в Москве на съемной квартире. В СМИ и соцсетях Шабуддинова нередко называют инфо-цыганом. Он продает образовательные курсы и так называемые программы для действующих и будущих предпринимателей с разным уровнем дохода. В общем, учит людей становиться миллиардерами за 5 секунд. Мощный шторм Киаран надвигается на Польшу. Он уже накрыл часть Европы, и в результате как минимум 10 человек погибли. Сильнее всего шторм ударил по Франции, Британии, Нидерландам и Италии. И хоть он уже и вроде как идет на убыль, угроза для остальной Европы остается.
Спасибо, что смотрите, спасибо за доверие, жду ваших лайков, комментариев и репостов, как обычно, жду, что вы расскажете нам все, что вы думаете и как относитесь к тому, что происходит в мире. Ну а у меня на этом все, до встречи и хороших вам новостей.